на канале Даша Crystal Star. И сегодня мы приехали на пикник. Вы увидите, как мы жарим рыбу и сосиски. Управляем дроном. Много всего интересного. Надуваем матрас. Надувной матрас. Вот наш мангал. Вот так он вот так вот открывается. И сюда вставляются шампура. Сейчас мы сюда будем ложить дрова. Вот мы сделали такую пирамидку, и сейчас мы сюда под низ положим бумажку. Ой. И бумажку надо поджечь. Сейчас Миша подпалит бумажку. Миша сейчас пробует пожарить бананы. Интересно, как это? Миша жарит банан. Сейчас он выглядит вот так вот. Вот Миша сейчас открывает. Получается? Но он ничего не прожарился. Да, ни капельки не прожарился сам банан. Вкусно? Угу. Другой вкус или нет? Вкусно, он стал кислее и вкусненько. Я только что пожарил маленькую солями на костре. Это очень вкусно. Иду делать еще одну порцию. Чтобы они не сгорели, их нужно крутить. Моя порция уже готова. Это будет очень вкусно. Мы завернули эти солями в листья салата, Очень вкусно. Я еще добавила в горчицу. а я кетчуп. Но- И мы придумали название. Миша придумал название «Солями в пальто». Но очень вкусно пахнет и на вкус тоже вкусно. Рекомендуем. Пахнет бургером. Наше следующее блюдо это Лаваши. на крем. Эти лаваши мы делали так. Мы взяли лаваш, туда положили помидорку, майонез, сыр. И это все завернули. И сейчас мы уже, я думаю, можно будет снимать. Да? Тяжеленькая. Страшно. Очень страшно, очень страшно. Рецепт этих лавашей вы можете найти по ссылочке в описании. Сейчас мы жарим рыбку. Мы купили морского окуня и скумбрию.
Помните видео, где я делала лаваши в вафельнице? Так вот, мы сделали лаваши на гриле. Сейчас будем пробовать. Это должно быть очень вкусно. Да. Он горячий. Нужно аккуратно есть. Не распробовала. Это очень вкусно. Сыр расплавился еще больше. И он сейчас тепленький. Пахнет дымом, гвоздикой и лавашом. А если добавить в лаваш еще и горчицу, то когда он будет теплый, будет вкус как у медовой горчицы. Да, это твой, потому что здесь с горчицей. Мы пожарили шашлык, рыбу, бананы, овощи и сосиски. Это все было очень вкусно, а овощи мы отдадим взрослым. Мы будем учиться летать на дроне. Миша, а что вы знаете? Учиться летать на дроне, не души меня. Его еще очень хорошо видно. Все высоко. Убегаю от дрона. Она сейчас будет гнаться все время за мной. Бежим обратно. Сейчас видео управляется дроном. Вон. Мы с Мариной были там на дорожке, где есть чуть-чуть песочек.